16-18 ноября этого года состоялся международный турнир среди кадетов в городе Мухачево, где участвовало около 300 участников с 10 стран. Украина была представлена 11 страной всеми регионами. И в весе Эрика Шевченко 28 килограмм было 27 человек. Из них он 4 выиграл, одну полуфинале проиграл и за третье место стыковая встреча была, он чисто и выиграл. В ну было 25 человек, он выиграл все пять и все выиграл досрочно чисто. Это первый у нас такой, можно сказать, весомый успех. Этот турнир рассматривают как малый чемпионат Европы среди юношей. Они выступили достойно. Все похвалы им достались. Были награждены действительно золотые медали за первое место, она позолоченная, золото сделано. Подарки, кубки, плюс денежные премии, вознаграждение за первое было, место за второе, и за третье. Так что, ребята, тем более город был, город такой достаточно колоритный, красивый, размещение было хорошее, питание хорошее, в общем, турнир действительно такого уровня высокого. Ну скажите пожалуйста, за счет чего удалось добиться таких за счет успехов? Чего? Третий год мы с ним работаем. Эрик, правда, два года у нас тренируется. Он три самый молодой участник вообще-то был, 2004 года. И... То есть 8 лет мальчик, он достойно выглядел там. За счет чего? Целое лето они протрудились. Целый год уж они трудятся. Целое лето они протрудились. Два сбора у них было в Крыму, в Волочи, в Судаке. Два тура они работали у нас в пионерском лагере, в оздоровительном лагере «Спутник». То есть они уделили достаточно моим внимания. Но еще хочу подчеркнуть, что все разъезды, поездки, турниры оплачиваются или финансируются депутатом совета Сезона Андреем Юрьевичем. Это маловажный вклад в наше развитие.